Дикая природа Скандинавии. Самая южная часть Скандинавии. На первый взгляд, она кажется знакомой. Но при этом Дания — страна с уникальной природой. Неудивительно, что количество туристов, ежегодно посещающих юг Скандинавии, исчисляется миллионами. Дания. Дания — связующее звено между Центральной Европой и Скандинавским полуостровом. В состав Дании, окруженный Северным и Балтийскими морями, входит Ютландия, остров Фюн, Зеландия и находящийся далеко на востоке Борнхольм. В датском королевстве преобладают море и побережье. Площадь морских владений Дании в 2,5 раза больше, чем на суше. Побережье длиной 7000 километров привлекает не только отдыхающих, желающих насладиться уединением. В ватах и среди дюн обитает удивительно много видов животных. Благородные олени – самые крупные дикие животные Дании. В отличие от более северных скандинавских стран с большими природными территориями, Дания, на первый взгляд, кажется сплошным культурным ландшафтом. Это одна из самых старых монархий в мире, где насчитывается 600 замков и усадеб. Искусство и культура, наряду с бескрайними песчаными берегами, ежегодно привлекают в страну 2 миллиона туристов. Осталось ли в этой стране, где так велико влияние человека, еще по-настоящему дикая природа? Оказывается, осталось. В Дании есть природные сокровища, у которых нет аналогов в Европе. Есть даже настоящие девственные леса, никогда не видевшие топора, где как будто остановилось время. В таком лесу на севере Ютландии обитают единственные дикие кабаны во всей Дании. Их истребили в 18-19 столетиях. В 1926 году кабанов снова выпустили в леса Лилле-Вильдмосе. На сей день в лесной области, одной из самых богатых видами в Северной Европе, обитает 200 вепрей. В заповеднике Лилле-Вильдмосе живет также и король датских лесов, благородный олень. Когда-то олени, как и лоси, водились по всей стране. В наши дни их можно встретить лишь на немногих дюнах и островках лесов. Беременные оленухи ранней весной живут в лесу, держась уединенно и осторожно.
В наши дни лес граничит с морем лишь в отдельных местах, как некогда было и по всей Дании. Когда встречаются эти две древние среды обитания, чаще всего победителем становится море. На берегу Северного моря при отливе открывается довольно большая площадь морского дна, и становятся видны огромные пространства ваттов. Чем дальше на юг, тем сильнее перепад уровня моря во время прилива и отлива. Это зрелище повторяется каждые 12,5 часов. Волны прилива, идущие от Атлантического океана, повышают уровень воды на берегу Северного моря. Площадь ваттов более чем в 10 раз превышает площадь Берлина, а в 2009 году их объявили национальным парком. Ватты – одна из самых продуктивных сред обитания на планете. Мелководье кишит мириадами микроорганизмов. Ими, в свою очередь, питаются бесчисленные черви, моллюски и улитки. Несмотря на меняющийся уровень воды и сильные колебания температуры, к этой экстремальной среде обитания смогли приспособиться многие обитатели ваттов. Неудивительно, что весной и осенью здесь останавливаются миллионы перелетных птиц, чтобы отдохнуть и подкрепиться. В конце пищевой цепочки находятся морские млекопитающие. Серые тюлени охотно нежатся на солнце большими группами на песчаных отмелях, часто вместе с обыкновенными тюленями. Серые тюлени, чей вес достигает 220 килограммов, значительно крупнее обыкновенных. Самцы устраивают драки, но в это время речь идет разве что о хорошем месте на пляже. Еще 100 лет назад серые тюлени были редкостью в ваттовом море Дании. Раньше моряки истребляли их, считая их конкурентами, но теперь их численность постепенно восстанавливается. Хотя в наши дни в ваттовом море греется на солнце более 2000 особей, густонаселенные тюленьи пляжи все еще редкость. На суше к ним примыкают засоленные луга и марши. Здесь своего выхода на сцену ожидает экстравагантная птица – турухтан, с его, казалось бы, неудобным оперением. За ваттами простираются болотистые луга, где множество насекомых и червей. В Дании гнездящиеся на земле птицы, вроде большого веретенника, во многих местах все еще обычное явление. В наши дни веретенник занесен в Красную книгу, в группу угрожаемых видов. Однако прибрежные болотистые луга не естественная дикая природа, а созданная человеком среда обитания. Животные на пастбищах не позволяют расти деревьям и кустарнику, сохраняя таким образом луга, на которых позже птицы выведут птенцов. До того, как люди заселили Данию, страна была покрыта пышными смешанными лесами. В Лилле-Вильдмосе находятся последние остатки тех дремучих лесов. Благородные олени водятся здесь со времен ледникового периода.
Дания — равнинная страна. Самая высокая точка не превышает 170 метров. Там, где в низинах собирается дождевая вода, могут появиться топяные леса. В них выводят потомство многие животные, в том числе и кряквы. Леса, в которых деревья вроде ольхи всю весну стоят в воде, идеальное место гнездования для журавлей. Все птицы стараются свить гнездо, укрытое от врагов. Пара журавлей выбрала крошечный островок у дерева. Длинноногие журавли перейдут топь до кладки вброд. Но для лис, куниц и прочих яйцекрадов гнездо на островке недоступно. Около месяца оба родителя высиживают яйца. Так что самка и самец по очереди могут отправляться на поиски еды. Раньше ареал обитания журавлей, благородных оленей и прочих обитателей леса простирался от Северного до Балтийского моря. Но около 4000 лет до нашей эры их царство начало распадаться. Благодаря выгодному географическому положению, мягкому климату, плодородным почвам и обилию дичи, Дания была сравнительно плотно заселена, начиная уже с Бронзового века. Затем пришли викинги. Их драккары, настоящие шедевры кораблестроения, были быстрыми, маневренными и пригодными для дальних морских плаваний. Но на строительство кораблей требовалось огромное количество дерева, для чего вырубались целые леса. Даже после смерти норманы хотели оставаться на борту. Поэтому видных членов общества хоронили в каменных курганах в форме корабля. Викинги доплывали на своих кораблях до юга Испании, до Черного моря и даже до Америки. Но они несли не только страх и ужас. Хотя викинг означает «морской воин», однако норманы часто оказывались мирными торговцами и поселенцами. Более 300 лет викинги отправлялись от берегов Дании к чужим землям. За столетия количество домашнего скота сильно возросло. Все больше лесов превращали в пастбища. Стада скота заменили стаи диких животных. Даже на песчаных и торфяных почвах появлялись пастбища. В наши дни овцы и коровы выщипывают прибрежные болотистые луга Дании. Таким образом, они сохраняют среду обитания луговых птиц, особенно турухтанов. Их популяция в Европе сильно сократилась за последние 10 лет. На западе Ютландии эти болотные птицы с необычным оперением еще устраивают брачные состязания. У каждого самца свой собственный брачный наряд.
и ни одна птица не похожа на другую. Не только турухтаны и другие гнездящиеся птицы пользуются прибрежными лугами. Здесь также отдыхает множество перелетных птиц на пути между зимними и летними квартирами. Их количество исчисляется миллионами. Черным казаркам предстоит пролететь еще не 1000 километров, прежде чем они окажутся в своих полярных гнездовьях. На датских болотных лугах и маршах они могут поесть и безопасно провести ночь. Датские побережья были большей частью выровнены. Единственный нетронутый берег морской, как, например, на северной окраине Ютландии, где высятся знаменитые дюны Рубьер-Кнуде. Почти 2 километра в длину и высотой до 100 метров. Около 1910 года маяк начало засыпать песком, поэтому его забросили в середине прошлого века. Дюны высотой с дом — символ Дании. Море беспрестанно выносит песок на берег, который ветер затем наносит на холм. Некоторые из этих песчаных холмов двигаются, подгоняемые ветром в виде блуждающих дюн все дальше вглубь страны. Рабьерк-Миле, высотой 40 метров, несущая около 4 миллионов кубометров песка, одна из самых крупных блуждающих дюн Европы. Вырубка леса привела к тому, что на пути движущегося песка больше нет преград. В этом месте, которое кажется враждебным для жизни, словно в настоящей пустыне после дождя вдруг появляются пестрые цветы, например, трехцветная фиалка Куртиса. Этот вид фиалок растет на бедных почвах. И, как и в настоящей пустыне, здесь есть охотники и дичь. И здесь идет борьба за выживание. Жук-скакун вышел на охоту. Среди всех хищных насекомых Рабьерк-Миле у него самые опасные челюсти. Среди всех стран Скандинавии Дания больше остальных находится под влиянием моря, воды, ветра и песка. Дания — страна между двух морей. Балтийское и Северное море встречаются у северной окраины Ютландии, но не желают смешиваться. Благодаря наносу песка мыс Скаген-Одде растет в среднем на 10 метров в год на северо-восток. В лесу Лиллевильдмосе незаметны ни ветер, ни шум волн. Наступило лето, и среди лесных обитателей становятся заметны изменения. Головные уборы самцов оленей, как и ветви деревьев и кустов на их территории, растут вовсю.
Кажется расточительством, что природа решила каждый год отращивать оленям новые рога весом до 10 килограмм из свода черепа. У самок благородного оленя появилось потомство. Оленята с типичной пятнистой расцветкой увлеклись игрой, однако при этом они осваивают навыки поведения дальнейшей жизни. В июле оленьи семьи собираются в стада из самок, малышей и однолеток. Самки все меньше терпят рядом с собой ланчаков. Количество насекомых в мертвом дереве, грибов, лишайников и бабочек в Лилле-Вильдмосе уникально. Здесь существует 4770 видов растений и животных. В некоторых датских лесах обитает еще один вид оленей – европейская лань. Маленького родича благородного оленя, у которого пятна сохраняются на всю жизнь, дворяне заводили в Средневековье в качестве дичи и ради украшения. Его ветвистые рога представляют собой интересный трофей. Укрытый среди высокой травы на опушке леса лежит новорожденный теленок. Ему не больше получаса от роду. Недалеко от него нашелся восторженный потребитель последа. Лань-мать всегда поблизости. В лесу может таиться слишком много врагов. Единственные дикие кабаны Дании в лесу Лилле-Вильдмосе вносят свой вклад в биологическое разнообразие. Перепахивая землю, вепри создают благоприятные условия для прорастания многих растений. Дикие кабаны кажутся нам древними, но по-настоящему старинными обитателями этих лесов являются совершенно иные существа. Муравьи ползали под лесным пологом еще в те давние времена, когда климат здесь был влажным, как в тропиках. Этот экземпляр застрял в капле смолы 50 миллионов лет назад. И с тех пор оставался заключенным в саркофаге из янтаря, будучи молчаливым свидетелем датской геоистории. Особенно в холодное время года бурные волны выносят на берег Балтийского и Северного морей янтарные самородки. Небольшие защищенные острова посреди моря, которые недоступны для собирания янтаря и прогулок по ваттам, служат убежищем для многих морских птиц. Перед северным берегом Фюна, на башенках, возведенных на земле из веток и водорослей, гнездятся бакланы. Бакланы были истреблены в Дании в начале 20 века.
В наши дни, благодаря успешным мерам защиты, здесь снова выводят птенцов десятки тысяч пар. У этих черных птиц обширный ареал распространения. В него входят большие области Европы, Азии и Африки. Бакланы водятся даже в Австралии, Новой Зеландии и на восточном побережье Америки. Практически ни одну другую европейскую страну люди не изменили настолько сильно, как датское королевство. В окружении множества замков и усадеб для природы, тем не менее, осталось место. В королевских охотничьих угодьях, заповеднике Егерсборг-Дюрехаве на Зеландии, обитают другие коронованные особи – благородные олени. Как и тысячелетиями ранее, их стада бродят по обширным лугам и редким лесам со старыми деревьями. Это больше похоже на первобытный лес, чем на королевский парк для отдыха. Вплоть до наших дней олени могли без помех питаться здесь корой и листьями. Прореживая таким образом лес, они сохраняют среду обитания для самих себя и сотен других видов, которые не смогли бы существовать в темном густом лесу. В разнообразие видов королевских лесов входят также и лани, которые были широко распространены в Европе перед последним ледниковым периодом. Так что средневековые владельцы замков всего лишь вернули животных обратно. Маленькие олени процветают в мягком климате Зеландии. Гон, отел, выкармливание потомства – все важные фазы жизни происходят у ланей на несколько недель позже, чем у их больших сородичей – благородных оленей. Там, где сейчас земля покрыта лесом, много миллионов лет назад бились волны доисторического океана. Круто обрывающиеся у моря 100-метровые меловые утесы на острове Мён к юго-востоку от Зеландии дают представление о том огромном периоде времени, когда существовало Меловое море. Эта мягкая белая порода образовалась в поздний меловой период, который еще называют датским периодом. Мел — это не что иное, как измельченные морские организмы, богатые кальцием, которые на протяжении миллионов лет скапливались в огромных количествах. В этих богатых историей отвесных стенах живут сапсаны. 30 лет считалось, что эти самые быстрые на свете птицы исчезли из этих мест. С 2002 года одна из 3 пар во всей Дании выводит здесь, в Мёнсклинт, своих птенцов. Один молодой сапсан еще в гнезде. Самка пытается выманить его из гнезда криками. У маленького сапсана уже полностью взрослое оперение. Другие птенцы уже покинули свое детское гнездо. То, что выглядит как уборка, на самом деле последняя тренировка птенца перед полетом. Два его брата уже играют и возятся наверху утеса.
и вдруг к ним присоединяется младший птенец. Взрослая птица не прекращает звать. Только когда птенцы смогут парить вдоль отвесных стен, они будут в безопасности от врагов. Мать взлетает, и детеныши следуют за ней. Вернемся в лес Лилли Вильдмосе на Ютландии. Соколы, тюлени и олени – самые знаменитые представители фауны Дании. Бесчисленные маленькие создания ведут скрытную жизнь. Благородные олени счесывают кожу с выросших рогов, обнажая тем самым свое оружие. Осень заявляет о себе. Скоро будут слышны удары рогов друг от друга, хоть и в тех немногих местах, где еще обитают благородные олени. Когда-то рогачами были населены даже самые отдаленные острова Дании. Но так как страна с давних пор плотно заселена людьми, оленей с самого начала считали вредителями и почти везде истребили. Вообще-то на этом острове сейчас должен раздаваться рев оленей из леса. Но на Борнхольме, восточном краю Дании, их давно уже не слышно. В 750 лет назад, когда на севере острова была возведена мощная крепость Хаммерсхус, здесь еще существовали эти могучие венценосные животные. Хаммерсхус была одной из самых крупных крепостей Северной Европы. Теперь ее руины стали частью мирового культурного наследия. Крепостная стена длиной более 700 метров окружает руины, которые ближе к Швеции и Германии, чем к материковой части Дании. В отличие от остальной страны, Борнхольм состоит из гнейса и гранитных утесов. Они возвышаются на берегу, словно осадные крепости, в то время как первые осенние штормы налетают на берег. Шляпки лесных грибов тянутся вверх из земли. В Ютландии осень. Первые ночные заморозки окрасили листву, а у самцов благородных оленей повысился уровень гормонов. Даже в замковых парках теперь можно наблюдать первобытные сцены. Тестостерон в крови возбуждает самцов оленей и делает их задиристыми.
В утренние и вечерние часы олени беспокойнее всего. Если двух одинаково сильных самцов заинтересовали одни и те же самки, дело заканчивается дуэлью. Рев благородных оленей раздается до середины октября. Потом в лесу Лили-Вильдмосе временно воцаряется тишина, так как еще миновали не все зрелища осенней природы Дании. Благодаря своему положению между Центральной и Северной Европой и между двумя морями, Дания служит важным перевалочным пунктом для мигрирующих животных. Дважды в год, весной и осенью, можно наблюдать зрелища, подобных которому мало. Сценой для него служат большие заросли тростника в болотистых областях на границе с Германией. Усатые синицы всего лишь играют роль второго плана. Сорт Сол или Черное солнце. Миллионы скворцов, отдыхающих во время перелета, объединяются в одну гигантскую стаю. Однако такое большое сборище привлекает и хищных птиц. Луню трудно сконцентрироваться на какой-то одной жертве посреди облака порхающих птиц. Стая внезапно совершает маневры, словно единое живое существо. В лесах Дании снова становится шумно. Примерно через 4 недели после гона у благородных оленей наступило время спаривания у их младших сородичей – ланей. Хотя лани и кажутся менее величественными, но между соперниками иногда происходят намного более ожесточенные схватки, чем у благородных оленей.
дуэль заканчивается так же резко, как и начинается. Поединки уланей большей частью обходятся без кровопролития. Снег выпадает в Дании редко. Благодаря положению между морями зимы мягкие. Но иногда циклоны приносят холода с севера Скандинавии, и землю укутывает плотный снежный покров. В лесу Лиллевильдмосе благородным оленям приходится теперь питаться редкой травой, корой, ветками и почками. Все животные стараются беречь силы. Даже в культурном ландшафте Дании есть места, где природа может хозяйничать по своему усмотрению, как в древние времена. Ледяной ветер веет по песчаным отмелям. По пустыне метут кристаллы льда вместо песчинок, а дюны оказываются под снежным покровом. За ночь в Дании воцарилась зима. Перевод Елена Акулова. Редактор Александр Кривцов. Текст читал Владимир Курдов.